Федор Достоевский. Крошку ангелов в сочельник Бог на землю посылал. Крошку ангела в сочельник Бог на землю посылал. Как пойдешь ты через ельник, он с улыбкой сказал, елку срубишь, и малютки самый добрый на земле, самый ласковый и чуткой дай, как память обо мне. И смутился ангел-крошка, ну кому же мне отдать, как узнать, на ком из деток будет Божья благодать? Сам увидишь, Бог ответил, и небесный гость пошел. Месяц встал уж, путь посветил, и в огромный город вел. Всюду праздничная речь, всюду счастье деток ждет. Скинув елочку на плечи, ангел с радостью идет. Загляните в окна сами, там большое торжество. Елки светятся огнями, как бывает в Рождество. Из дома в дом поспешно ангел стал переходить, чтоб узнать, кому он должен елку Божью подарить. И прекрасных, и послушных много видел он детей. Все при виде Божьей елки, все забыв, тянулись к ней. Кто кричит, я елки стою, кто горит, зато его, не сравнишься ты со мною, я добрее твоего. Нет, я елочки достойна и достойнее других. Ангел слушает спокойно, озирая с грустью их. Все кичатся друг пред другом, каждый хвалит сам себя, но соперника с испугом или завистью глядя. И на улицу понурясь ангел вышел. Боже мой, научи, кому я мог бы дар отдать бесценный твой? И на улице встречает ангел-крошку. Он стоит, елку Божью озирает, и восторгом взор горит. Елка, елочка, захлопала в ладоши. Жаль, что я этой елки не достоин, и она не для меня. Но снеси ее сестренке, что лежит у нас больна, сделай ей такую радость, стоит елочки она. Пусть не плачется напрасно, мальчик ангел шепнул, и с улыбкой ангел ясный елку крошки потянул. И тогда каким-то чудом с неба звезды сорвались, и, сверкая изумрудом, ветви елочки впились. Елка искрится и блещет, ей небесный символ дан, и восторженно трепещет изумленный мальчуган. И любовь, узнав такую, ангел, тронутый до слез, Богу весточку благую, как бесценный дар понес. Читал Кузьмин Александр.